Охуеть, они тут охуярили друг друга. Ёбана в рот. Красно-белые. Нихуя их. Это же просто жесть, блядь. Охуеть. Ёбана в рот. Это жесть нахуй. Они друг друга как будто ебашили, догоняли. Смотри, чё, ёб твою мать. Их 89, соблюдение дистанции. Охуеть. Надо за такими, блядь, быть, блядь, долбоебами, блядь, гнать, блядь, друг за другом, блядь. Ну. В такую погоду, блядь. Ёб твою мать, нихуя они тут наебашились-то. Ой, блядь, живы, не живы. Да тут вообще нахуй. Заводоуковск. Весь Заводоуковск, вот такой тут фуры стоят. Кто прям посреди дороги. Мы по встречной обочине объезжали. Сейчас остановили все движение. Мужики откапываются, бедолаги. Стоим, курим, когда пройдет дорожная техника. Вот там вдалеке такой квадратик темненький. Вот сейчас вот он высвечивается. Просто машина стояла, и от бокового ветра на полметра на встречку прицепа. Так вот, чуку машины и снесло. Просто ветер. Просто снес прицеп. Монетки. По-моему, монетка стоит или магнит, не знаю, кто, не вижу. Охренеть. Вот такой вот ветерочек тут. Стоим. Трасса Тюмень, Тобольск. Точнее, наоборот, Тобольск, Тюмень. Где-то под Дубравой. Наверное, где-то 65-68 километр от Тюмени. О, как весело на дороге. Сидите, ребят, дома. Не ездите никуда. Ё!